принципиальные вопросы. Я... Вот здесь несколько раз звучала фраза. Мы это сделаем, мы, мы реконструируем и так далее. Все эти вещи можно принимать только тогда, когда права людей, живущих на этой территории, будут защищены. На сегодняшний день права этих не защищены ничем. Вот это отправление архитектуры об этом все время не говорит. Права людей не защищены. Почему я говорю о том, что необходимо за я не Спасибо, Спасибо. за Спасибо. Следующий вопрос. Есть комментарии? Да, просто а только да. Ответ на ответ 20 секунд, если можно. Пожалуйста. Мы не можем суждать, пока мы станем страной с другим уровнем цивилизации. генеральный план, который будет способствовать развитию города. То, что сегодня в законодательстве права людей так или иначе могут быть ущемлены, мы разделяем это опасение. По Не повод, с нашей точки зрения, говорить о том, что... действует генеральный план 1989 года, по которому сносится частный сектор и так далее, и так далее, и тому подобное. Если мы хотим работать в правовом поле, давайте пользоваться генеральным планом 1989 года и не утверждать этот